Потом еще приду расскажу. Добрый день. Меня зовут Леонид Сиваков я адвокат. Я горд, что это первый законопроект, написание которого я принимал участие. Все в зале, я слышал выступления народных депутатов, ряда народных депутатов, говорят о некомпетентности авторов законопроекта. Сергей Терехин, не ври, не надо. Мы также заканчивали одно учебное заведение, как он, так и я. Закон написан хорошо, добротно, но он очень сильно ущемляет интересы определенных лиц. Поэтому, знаете, когда уже доходит до телефонных угроз по поводу этого законопроекта, то он очень профессиональный, он очень хорош. Поэтому в рабочей группе должны быть наши представители. Должны быть люди, которые понимают, как писать эти и подобные законопроекты. И поэтому я очень благодарен вам. Я, конечно, немножко переполняет ощущение гордости за вас, не за себя. Мы можем написать вам еще очень много документов. Но это ваша заслуга. Вы сегодня, лично вы, если бы вас не было под зданием Верховного Совета, все эти компетентные народные депутаты не проголосовали бы за этот законопроект, даже за включение его порядок денный его включили. В рабочей группе в понедельник должны быть наши представители. А то, что сказала Юлия Сала, это не отменяет того, что мы делаем каждый день. Это рутинная работа, которую тоже мы не можем сделать для миллионов, но для тех, для кого мы можем делать, мы будем и делаем работу. А именно, на сайте общественной организации есть страница, и она дорабатывается. Прошу вас, не стесняйтесь того, что в законе 533 статьи Гражданского кодекса выход из ситуации предусмотрен тремя путями. Первого мы сегодня пытаемся достигнуть, он глобальный, это принятие закона. Второй путь это договор. Договор есть у каждого с банком, его можно изменить в процессе исполнения много-много раз. Я знаю, что банки на это не идут. Но мы будем давать вам документы, образцы. В каждый банк, если придет тысяча предложений, Любой банк не будет обращаться в коллекторскую структуру, факт, факторинговую. К своим же юристам он все-таки сделает анализ ваших предложений и примет предложение даже изменения к договору. И третий, это нормативно-правовой акт, который вполне может принять Национальный банк Украины. Поэтому я прошу вас, не отходите в сторону, потому что вы уже сегодня пришли, вы встали грудью, вы встали ну, полностью. Все, я не знаю, совестью своей стали перед, перед этой публикой, которая называет себя сейчас властью и не хочет сделать для вас это небольшое одолжение. Простить, каким-то компаниям энергетическим можем миллиарды гривен. Людей поддержать на те же небольшие миллиарды не можем. Давайте это заканчивать. Просьба не уходить в сторону, обращаться на нашу страницу. Всегда рады будем помочь и, и сделаем все, что можем сделать для вас. Спасибо.